Приветствую всех владельцев Cherry Tiggo 7 Pro Max. Подскажите, а есть ли у вас свист? Замечали ли вы его при включенном кондиционере или когда заводится машина и включается кондер? Такой характерный не щелчок, когда включается реле, а именно вот там есть какое-то магнитное реле, как говорят, и при газовке, где-то на поворотах, когда добавляешь мощности, слышно вот такой характерный свист. Воспроизвести я его пока не могу, но я у себя его часто замечал. Хотел бы еще пару слов сказать просто кому-то, кто будет выбирать автомобиль. В целом, может быть, кто-то скажет, как сервис обслуживания в других дилерских центрах, да, потому что, несмотря на общую политику, все равно есть индивидуальные моменты у каждого дилерского центра. Так вот, сейчас столкнулся с ситуацией, что приехал, записался по времени. Есть косяк, что опоздал сам на 10 минут, но при этом пришлось ждать больше часа. Они меня в итоге вообще забыли. То есть пришлось прийти и напомнить, что вот я записывался. Но это ладно. Плюс был парень, который мне диагностировал, который говорил, что да, я знаю, про что это. Это вот магнитное какое-то реле или клапан. Скорее всего оно, я слышал это. Сейчас приехал, этого парня уже нет, он уволился. Другой диагност говорит, мы ничего не находим, мы погазовали, вот не знаем, ничего не слышно, и все окей. То есть, а воспроизвести это надо поездить, а я поездить не могу. Вот фиксируйте ошибку только по видео и все. Ну, как говорится, хорошо еще, что денег не взяли за диагностику. Вот, в общем так.